Тогда еще Америки не зная, во тьме веков, в апреле или начале мая, в Атагой шумной собрались жрецы из племени индейцев древних майя. Жрецами их зато прозвали, что сильно те употребляли. А если прямо говорить, текилу так в 3 горла жрали. Ребята не простые были, а все как есть мастеровые. В ту пору камнетесом модно было быть. Вот каменюки майя долбили, чтобы не спорить наконец, кто лучше был из них долбец. Решили так, кто заработает больше выпьет, вот тот и будет молодец. Побившись об заклад, как говорили в старь, решили сделать вечный календарь и на скале зубилом своять про март, про август, про январь. Чтоб сотни тысяч лет могли считать, когда пахать, когда рожать, когда, устав от праведных трудов, текилочки бутылу внутрь принять. За дело взявшись слишком рьяно, жрецы-долбильщики накалендарились до пьяна. На каждый стук по 5 буль-буль, не стало шибко и не погано. В повалку все свалились во дворе, лишь только на календаре осталось недоделанной работ к ночи 12 в декабре. На утро вспоминая, мать твою, забыли про задумку, про свою, запрятав камень тот с календарем от всех индейцев племени мою. А мы нашли потом их спора след, поверив в вымышленный бред слегка придурочных ученых, что 21-го исчезнет в мире свет. Разве не может тогда наступить света конец, захотим мы спросить? Может, для каждого или для всех, когда перед сном свой ночник погасить? Под одеяло залезть головой, вспомнить о строчках, написанных